Здравствуйте, уважаемые зрители. Только что YouTube снес мой основной YouTube канал «Разумное, доброе, вечное». Сейчас я буду выпускать ролики на «Разумное, доброе, вечное 2». YouTube, как я считаю, снес мне первый основной канал по ошибке, так как я украинцу в ролике разъяснял смысл заголовка в газете «Советский спорт», где было в заголовке написано «Бей хохлов, спасай Россию». На самом деле там было обращение к футболисту Хохлову, именно «Бей хохлов». Насколько я помню, там было написано «Бей хохлов, держи хлестов, не пропускай Филимонов, спасай Россию». И поэтому YouTube без разбирательств ошибочно удалил мой канал. Ну, ничего, унывать не будем. Будем выпускать ролики на втором YouTube канале «Разумное, доброе, вечное 2». И, естественно, прошу вас, подписывайтесь на телеграм-канал. Там, скорее всего, меня не удалят. Всем приятных просмотров. Победа будет за нами. На улице, блядь. Здравствуйте. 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 Как поживаете? Как поживаете? Ну, вашими молитвами, слава Богу. Хорошо. Вы откуда? Хорошо. Ви откуда? Я з України. Яке місто? Яке місто? А яке місто? Боже, так приємно. Вінниця. Вінниця, Хмельницький. Дуже приємно. Дуже приємно. Скажите, пожалуйста, вы сегодня спали ночью Пожалуйста, ви сьогодні спали ночью или нет? Не, не, или нет? не. Ні. А ні. что Я случилось? не буду обманювати. А что случилось? Я спав цієї ночі, да. Чесно А что же тобі вы не скажу. болели за Александра А Усика? что же вы не болели за Александра Усика? А, ти Усика! Блін. Ну, лічно мене не було можливості просто. Ну, мене лічно не було можливості. Ну, я знаю, що він виграв. Дав 12 раундів, протримався, я вже все розпитав. Ну, у мене лічно можливості не було продивитися. Ну, А в знаете мене ли вы, лічно. что еще А знаете Беринчик ли вы, стал чемпионом? что Беринчик стал чемпионом? Хто? Беринчик. Беринчик. Ще раз, будь ласка. Беринчик. Беринчик. А, це ви маєте на увазі в якому весі? Ну, полегче, конечно, это не Ну, тот вес. полегче, конечно, А, это не тот ну, вес. Ага. Дивися, я лічно не знаю. Ну, я Вот, дуже еще приветствую ваш твою стал інформацію. чемпионом Еще мира. ваш стал чемпионом мира. Беринчик. Ну і що? Беринчик. А він з України? Так. Так. Все, супер. Так, так. А далі що? А чого ж Це- Берінчик не пішов на війну? Берінчик. Я вас поздравляю Я вас поздравляю с 2 чемпионами мира. с 2 чемпионами мира. Дивися, Чого? я тебе зрозумів. Мені дуже приємно стало, що Усік став чемпіоном по Абсолютним 4 чемпіоном. поясах. Абсолютным чемпионом. По 4 поясах з 99-го року Да, після... первый раз за 25 Да, лет. первый раз за 25 лет. Да, за 25 лет. Да, це я Все знав. верно, да. Все верно, да. Це дуже приємно. А вот у вас Вася Ломаченко А вот еще у вас Вася 12 Ломаченко мая еще 12 мая взял пояс чемпиона. Ломаченко. взял пояс чемпиона. Вы Ну, тоже рады или не дивись. очень? Вы тоже рады или не очень? Дивися, я тобі скажу чесно, я за Ломаченком не слідкую зараз. Я тобі нічого не скажу. А що не так? буду обманювати, не А буду. что так? Ну, я не можу всю інформацію Он провинился прослеживать. чем-то? Он провинился чем-то? Ага, я понял тебя. Увага! Відбій повітряної тривоги. Что это Увага! таке? Відбій повітряної тривоги. Почекай, бо у нас відбій повітряної тривоги. Но вы же не информация обращаете пришла. внимания. Вы же не обращаете внимания. Вы же Я понял привыкли. тебя. Вы же привыкли. Я понял. Я понял твой настрой. Я тебя уже понял. Ломаченко, да, он пророссийский оказался человек. Да вы что? И ты сейчас... Да вы что? Угу. А чем он оказался Я понял. А пророссийский? чем он оказался пророссийским? Ну почему оказался пророссийский? Почему Усик с Крыма оказался проукраинский, блин? А почему Ломаченко с Америки оказался проукраинский, там, или проамериканский, или про какой там? Ну, давайте вот посмотрим. Ну, давайте вот посмотрим. Угу. Вот смотрите, я тут
посмотрел. Смотрите, я тут смотрел. Бой Ломаченко. Бой Ломаченко. Даже почему? Сейчас, секунду. Не знаю, я понял. Сейчас, секунду. И вот насколько я помню, И вот насколько я помню, он выходил с украинским флагом. он выходил с украинским флагом. Да. Когда он выходил с украинским флагом последний раз? Вот 12 мая Когда? Вот 12 мая Какого года? этого года. этого года. Ломаченко? Да. Да. Боже, супер. Если он выходил с украинским флагом в этом году, или в прошлом году В даже, этом году. это супер. В этом году. В этом году. Ломаченко. Да, Супер. 12 мая. Это- Да, тогда, 12 мая. тогда извини, пожалуйста, если я как-то не знал информации. Это супер. Хотя я знаю, он очень Путина поддерживал. И Это где вообще такое он можно там- прочитать? Это где такое можно прочитать? Ну, в интернете. Набери Ломаченко. Я Путин, искал. там, например. Я искал, из-за чего же украинцы считают Украинцы считают Ломаченко предателем. Ломаченко предателем. И я Ну, нашел почему? только одну Как ты информацию. Я нашел только одну информацию. Так, Он какую? на каком-то Он чемпионате На каком-то чемпионате обнимался с российским, обнимался с российским. ну как обнимался, приобнимал Приобнимал чемпиона UFC. чемпиона UFC. Я понял тебя. Вот и все. Угу. Вот и все. Кавказского Ну, слушай происхождения. меня. Кавказского происхождения. Я понял тебя. Смотри, я как человек адекватный, нормальный, если это только в этом проблема, то я против него ничего не имею. Я тебе честно говорю. Но я просто слышал, что он там поддерживал Путина, что-то он там высказывался. Там. Ни одного Это всё, высказывания ну, такого не Ни нашел. одного высказывания такого не нашел. Ну все. Я против него тогда ничего не имею. Я лично. То есть я вам сейчас То есть я вам сейчас настроил настроил на позитив к Ломаченко. на позитив Ломаченко. Ну, меня лично, да. Если это правда, без вопросов. Ну, Я человек лично я адекватный, искал нормальный. Лично я искал так. Я с Украины, все нормально. Ну, я живу только в это Украине. нашел. Ну, я только это нашел. Ну, слава богу, если так. Я против ничего не имею. Лично я. А скажите, пожалуйста, для вас сильно Скажите, имеет пожалуйста, для вас значение сильно имеет значение какие-то политические взгляды какие-то вашего политические спортсмена? взгляды вашего спортсмена? В данный момент да. Знаешь почему? Потому что я понимаю, что спорт это мир. Я помню, ты советские Спорт слова. вне это политики. всё я- Спорт вне политики. Это не советские Да, слова, Это не это советские слова, это устав Это было олимпийского советское- движения. устав олимпийского движения. Хорошо, хорошо. Олимпийские Я принципы. тебя... Олимпийские принципы. Да. Я извиняюсь, как тебя зовут? Александр. Меня Олег зовут. Александр. Да, очень приятно. Сашка, смотри, как тебе сказать? Я понимаю, что спорт вне политики, это понятно. Но тем не менее, почему-то, вот ты мне скажи, почему политика все равно влияет и на спорт, и спорт на политику. Вот тем не менее, так есть. Вот давайте я вам скажу наш Вот пример. давайте я вам скажу наш пример. Вот у нас есть Пожалуйста. Вот у нас есть боксер, чемпион мира, боксер, чемпион мира. Артур Бертирбиев. Артур Бертирбиев. У нас боксер мира это Усик. Секунду, вот я говорю Вы наш согласны? пример. Секунду, вот я говорю наш пример. У нас есть чемпион мира У нас Артур есть Бертирбиев. чемпион мира Артур Бертирбиев. Он сейчас выступает под Он сейчас канадскими выступает флагами. Под канадскими флагами. Отлично. Канада – страна НАТО. Канада – страна НАТО. Наш враг. Наш враг. Но мы Почему? к Артуру Бетербиеву Но мы относимся к Артуру хорошо. Бетербиеву относимся хорошо. А почему страна НАТО это ваш враг? Ну как, у НАТО Вот в это- уставе это- написано, У НАТО в уставе написано, Откуда Что? у вас такое взялось мнение? что... ну так вы что, не читали устав А НАТО? Ну так вы что, не читали устав НАТО? Скажите, Там в от уставе кого? НАТО написано, От кого? Россия это Расскажите, НАТО? пожалуйста, тогда, от Расскажите, кого пожалуйста, тогда, от кого военный блок НАТО военный блок НАТО охраняет Европу? охраняет Европу? От России. Ну, вот видите, вы сами ответили. Ну, вот видите, вы сами ответили. Ну, охраняет. Но не сказано, что это враг НАТО. Ну, так видите, охраняет же. Ну, так видите, охраняет же. Ну, так охраняет. Но это же не враг НАТО. Вы скажите, себе пожалуйста. врагов? Вот скажите, пожалуйста,
Вот 4 сентября 2020 года 2020 года. два американских бомбардировщика Два стратегических американских бомбардировщика стратегических совместно провели учения с военно-воздушными силами Украины военно-воздушными силами Украины и имитировали ракетно-бомбовый удар имитировали ракетно-бомбовый ядерными удар ракетами ядерными ракетами по территории Российской по Федерации. территории Российской Федерации. Так. Ні, то Так, пиздёж. было То такое, пиздёж. да? Было Пиздёж. такое, да. То пиздёж. Было такое, да. Проверьте, пожалуйста, на другом Проверьте, телефоне, на пожалуйста, каком-нибудь на другом своем. телефоне, на Там каком-нибудь сейчас у вас своем. жена Я говорит, понял. что Там сейчас это жена говорит, что неправда. Я понял. Я тебя, еще раз понял. говорю, Правда? 4 сентября 2020 года. Саня, 2020 года. дорогой мой Александр, скажи мне, пожалуйста, ну ты веришь, что кто-то хочет на Россию напасть? Вот ты в такое веришь? Вот скажи Скажите, честно. для Вот чего? положи руку на Скажите, для чего Украина провела учения Украина совместно провела с учения США совместно с США и имитировали ракетный удар имитировали ядерным ракетный оружием удар по территории ядерным России. оружием по территории России. прям ядерным оружием. Да, Да. в легенде А ядерным учение было оружием, именно так. Учение было именно так. А с какой стороны ядерное оружие было? Скажи мне, Со пожалуйста. стороны США при Со поддержке стороны Украины. США. При поддержке Украины. А поддержка Украины в чем заключалась? Вот ты представляешь, Истребители. как это ядерным оружием? Истребители. Сопровождали два Да, у нас американских Два бомбардировщика. американских бомбардировщика. Ой, боже мой. Ребят, Но это же ты правда. же грамотный человек. Но это же правда. Сашка, ты же грамотный человек. Так я вот и спрашиваю Ну, ты, вас. ж, Так я вот и спрашиваю вас. ты можешь такой поверить? Так я хотел бы, чтобы вы посмотрели Я на хотел бы, ваших чтобы вы гаджетах. посмотрели Я на читаю ваших на наших гаджетах. Я читаю на наших гаджетах. Там пишут именно так. Проверьте, Там пишут пожалуйста, именно так. по вашим Проверьте, пожалуйста, источникам. по вашим. 4 сентября 2020 года. 2020 года. Куди Та як діти гинуть. Хорошо, я понял тебя. Боже мой. И ты в такое веришь, да? Вот смотрите. Что Украина... Вот смотрите. Два стратегических представляешь? бомбардировщика США. Стратегических бомбардировщика США. Пентагон заявил. Пентагон заявил. Я Б-52. вижу, что ты показываешь. Б-52. Вот. Угу. Полно Вот. заголовков. Да, да. Полно заголовков. 4 Да, я вижу, сентября да. 2020 4 года. сентября 2020 года. Для чего вам нужно было Для чего вам проявлять нужно было агрессию к России? проявлять агрессию к России? Какая агрессия России? Ну, Сашенька, Саша, о чем ты дорогой мой говоришь-то? человек, 24 числа, кто неужели нам ты купил? веришь, что Украина могла поддерживать агрессию против России? Я бы не ты поверил, говоришь? если бы я своими глазами не видел. Если бы я своими глазами не видел. И Пентагон подтвердил, И Пентагон подтвердил. и информационное агентство Украины Информационное подтверждает. агентство Украины подтверждает. Это был факт. Это был факт. Так что они подтверждали, что провелась такая операция, да? Да, учения По проводили. территории... Да, учения проводили. Ага. Тренировались, каким образом они Тренировались, будут наносить каким образом они будут наносить удар ядерными ракетами удар по ядерными России. ракетами по России. Олег, выключи нахуй. Я не хочу видати звук. Да мы просто понял, поговорим. Саша. Давайте. Да мы просто поговорим. Давайте. Зачем выключать? Нет, тихо. Зачем выключать? Не-не-не, Саш, не, я тебя не выключаю. И ты не выключайся. Такого не може. Так я вот говорю вам, пожалуйста, Так я проверьте вот по говорю вашим вам, пожалуйста, источникам, если вы проверьте мне по не вашим верите. источникам, Мне бы если тоже вы мне не хотелось верите. бы Мне бы тоже хотелось бы узнать, что пишут у вас. узнать, что пишут у вас. Что пишут нас? Что пишут у нас? Санька, Чтобы, блядь, и- ну кто бы, вот ты мне скажи, разве кто-то может, вот ты сам подумай логично, кто-то может на Россию так просто напасть или там провоцировать даже? НАТО, Ну, это ж конечно, не может боится. такого быть. НАТО, конечно, боится. Ну и Ну, поэтому они ну, ищут по всему Ну и миру поэтому они дураков, ищут по всему миру дураков, которые готовы Что были бы. ищет? которые готовы были бы Ищут по всему миру дураков, ищут по всему миру дураков, которые готовы воевать с Россией. которые готовы воевать с Россией. Правильно. И нашли дураков в Украину, правильно? Совершенно верно. Совершенно верно. От, оце молодець. Оце ти правильно Мужик. кажеш. Оце Оце да, мужик. оце ти да, сказав правильно. Дебілів шукають. Саш, Да. а за что? Саш, за Да что? мне бы А, тоже за не что наши хотелось люди бы. Да мне бы тоже не хотелось бы. Ну хорошо, ти оце правильно сказав, да. А ти мені скажи, от ти ж розумієш, що наші люди погибають, ну просто погибають, скажімо так. Да, как стадо баранов. Понимаешь? Да, как стадо баранов. Вот. От, молодець.
Ты понимаешь это, да? Да, очень жалко. Ясно. Да, очень жалко. Красавчик, блядь. Молодец. Вот, а только что Он меня написал, посылал на Вот, 3 а только буквы. что меня посилав на 3 букви. Ні, ну це таке. А що нам робити, скажи, підскажи, от ти, може, більш розумніший, скажи, будь ласка, як нам поступати? в Лично цій я ситуації? думал, что вы, Я украинцы, думал, что свободная вы, нация. украинцы, свободная Вы сумели нация. свергнуть Да. Вы Януковича. сумели свергнуть Януковича. Может быть, сумеете свергнуть Может быть, и сумеете вашего вот этого свергнуть клоуна? и вашего вот этого клоуна. Підараса. А, Підараса. клоуна, Підараса. блядь. Да, я почула тебе, Саша. Я Це теж підарас, почув. Клоуна, блядь. Цей. Зеленського. Зеленський. Підарас він. Санька, дивися, если, не дай бог, как ты называешь клоуна, мы свергнем, тогда вы придете. Так мы как придем, так и уйдем. Мы как Нам придем, всего-то так и надо, уйдем. Нам всего-то надо, чтобы у вас не А было что надо? проамериканского режима. проамериканского Нам бы режима. хотелось, Нам чтобы бы хотелось, Украина была чтобы нейтральной. Украина была Чтобы нейтральной. Украина была. Чтобы Украина была. Нам бы хотелось, чтобы она была Нам бы независимой хотелось, чтобы она была независимой и процветала. и процветала. Но когда мы увидели, Но когда мы увидели, что Подожди. Виктория Нуланд кормит печеньками, Виктория Нуланд кормит печеньками, и она на пресс-конференции и сказала, она на что пресс-конференции в сказала, Украину что было вложено 5 в миллиардов Украину было долларов, вложено 5 миллиардов долларов. мы подумали, что все, нейтральный Мы подумали, статус что Украина всё, потеряла, нейтральный статус теперь Украина нам нужно потеряла, туда нос теперь совать. Нам нужно туда нос совать. Потому что американцы сунули, Потому что американцы наши сунули геополитические враги. наши геополитические враги. И теперь, значит, нам надо сюда И нос теперь, совать. значит, нам надо сюда нос совать. Услышь меня, сын, услышь меня. Мы ничего не потеряли. Не, Саша, кажи, Саш. Всё, Ну, я примерно Не, так не, вот сказал. не. Ну, я примерно так вот сказал. Как я Да, думаю. ты Теперь на- мне интересно Да. послушать Я думаю, ваше теперь мнение. мне интересно послушать Сашенька, ваше мнение. Сашенька, сына, мы ничего не потеряли. Вообще ничего не потеряли. Кроме Хлопцы 500 потеряли. тысяч Есть Кроме 500 Украина. тысяч ребятишек. ребятишек. Да, дохуя. Да, очень печально. Да, очень печально. Це прикро. Це прикро. А ти Він бачиш знає. говорити навіть українською мовою? Я дуже добре розумію Ні, українську Я дуже мову. добре У розумію мене українську мову. дуже Це блогер, багато це він друзів. Багато друзів. Сашуня, моя дитина на війні 17-го року. Я не знаю, чи вона прийде, чи не прийде. Це прикро. Це прикро. Прикро, звісно, прикро. Це дуже прикро. Понімаєш, ну ми... Я не знаю. Я просто не Хорошо, можу їсти. ты предлагаешь какие варианты в данный момент? Давай так скажем. У меня вариантов нет. У меня вариантов нет. Я думал, что вы, свободные Я люди, думал, что вы свободные я люди. сейчас смотрю, Я сейчас смотрю, дальнобойщики у вас устраивают пикеты. дальнобойщики у вас устраивают пикеты. Все встали дальнобойщики по Все трассам, встали дальнобойщики и они по трассам. начинают забастовки. И они начинают Но забастовки. их ваша Но полиция их ваша полиция начинает разгонять, начинает разгонять. бить, метелить, и у вас сейчас Бить, города метелить, и у вас сейчас города опустели. опустили. Мало того, что мужиков сейчас Мало по того, городу что днем с мужиков огнем не сейчас найдешь, по городу так у днем вас с сейчас огнем не и найдешь. бабы Так у вас перестали сейчас по городу и бабы ходить. перестали по городу Я вот ходить. смотрю ваших Я вот смотрю блогеров, ваших они ездят по блогеров. Харькову, Они ездят по Харькову. Харьков днем пустой, Харьков днем пустой. ездят по Сань, это Одессе. благодаря кому? Ездят по Одессе. Я понял тебя. Благодаря кому это так все получилось? Это началось после Это усиления началось закона после о мобилизации. устранения закона о мобилизации. Хорошо, я тебя понял. А ваш закон о денацификации и демилитаризации, это нормальный закон? Ну, смотрите, Но смотрите, дело в том, что в 2015 Ну, году дело в том, что в Санька, 2015 году Вот ты мне Конгресс... скажи, как такое может быть, что мы в чужую страну заходим, и мы хотим их разоружить и Вы скажите, нации не вам сделать? нравится Вы ваше скажите, правительство? Вам нравится ваше правительство? Конечно, нравится. Мне Нравится? не нравится. Нравится? Да вам, хорошо, если мне не нравится, вам не похуй, что мне нравится? Нет, конечно. А если Нет, мне не конечно. нравится Путин ваш, пидорас конченый, блядь? Но мы-то его выбираем на нет, демократических Мы его выборах. выбираем на демократических На выборах. каких демократических выборах? Обыкновенных, Сань? я голосовал. Ты ж Обыкновенных, грамотный я человек, голосовал. блядь. Он 20 лет у вас уже керует. Отлично. С 20-го года. Отлично. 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 Это настоящая это демократия.
Это настоящая демократия. Если нам нравится, зачем Да? нам Если кто-то нам нравится, другой? зачем нам кто-то другой? Это демократия? Конечно. Когда нету выбора, свободы Конечно. выбора нет? Почему? Почему? Есть Это выбор. Это демократия? Почему? Есть выбор. А чему? Какой выбор есть с кем? А ну назови мне, пожалуйста, выбор с кем? В этом году Хотя бы было еще, одного, по-моему, двух, 3 трех. кандидата. Было еще, Где по-моему, Навальный 3 кандидата. делся? Где Навальный делся? Он сидел в тюрьме и там умер. Он сидел в тюрьме и там умер. Пизди в интервью. Кто? Как это Навальный просто умер? Но он постоянно сидел в Но карцере. он постоянно сидел А в где карцере. Илья Яшин делся? Илья Яшин где делся? По-моему, убежал. Скажи мне, пожалуйста. По-моему, убежал. Это что? Убежал? Он Да. в тюрьме сидит у вас в России, блядь. Скажите, а Да, куда Илья делся Яшин в тюрьме. Скажите, а куда делся Олесь Бузина? Олесь Бузина? Да. Куда Он делся? погиб. Куда делся? А кто-нибудь Погиб. ответил? А кто-нибудь ответил? Да. Кто? Кто? Він. Не, кто ответил за убийство Олеси Бузины? А відповів за це. Кто ответил за убийство Олеси Бузины? А ти, Хто відповів за вбивство Олесі слушай Бузини? мене. Ти слухай різницю. Олесь Бузина, він був в Україні, він український був людиною, да? Він приїхав до вас в Росію, почав там пиздіти, бля. Вибач мене, що так вже кажу. Вот. І він дівся, да. А у вас були такі люди, які з Росії приїхали в Україну, пизділи і вони погибли? А ну скажи мені, будь ласка. По-моему, Назови Воронцов, мне что ли? По-моему, Воронцов, что ли? А це коли було ще? Ну, сейчас скажу. Це коли? Ну, сейчас скажу. Давай в інтернеті смотри. Олесь Бузина, да. Він був українець, блядь, а погиб в нас, тому що він пиздів, блядь. А що ти хотів? А, то есть у вас, в принципе, Ти можно що, А, то нормально? есть у вас, в принципе, можно убивать? убивать? А вас можна вбивати? Нас убивают? Не, у вас можно убивать? Не, у вас Если можно у человека убивать? другая точка зрения. Если у человека другая точка зрения. Саш, за что? Не, Саш, вот я у Ти вас мені спрашиваю. скажи, чого ви вообще... И вот я вас спрашиваю. Да, я тебе отвечаю, слушай меня. Ты мне скажи, пожалуйста, почему вы вообще в Украину имеете право, Лізти. вот, ну ты понял, вмешиваться? Ну, я скажем так понял, в что культуру? вы Ну, я так разрешили понял, что вы разрешили американцам вмешиваться. Хто? американцам вмешиваться. Так слушай меня, я тебе честно скажу. Да. Я лично, как гражданин Украины, я лучше разрешу мешаться американцам, чем россиянам. Да. Только Я дело в тебе том, говорю что... честным, открытым текстом. Только дело в том, что Вот дело в том, что вы, чем когда дело? принимали Вот дело в том, что декларацию вы, когда о принимали государственном декларацию суверенитете о Украины, государственном вы в суверенитете 10 Украины, пункте Так. Вы в 10 пункте обещали нам, Мгм. обещали зачитываю, зачитываю, Украинская ССР торжественно Украинская ССР провозглашает торжественно провозглашает о своем намерении стать о своем намерении в будущем стать постоянно в нейтральным будущем государством, постоянно нейтральным которое не государством, принимает участие в которое военных не блоках принимает и участие в придерживается военных 3 блоках неядерных и принципов. придерживается 3 неядерных принципов. Вы нам обещали, что будете Вы нейтральным нам обещали, государством, что будете нейтральным государством, когда выходили из состава Я когда Советского выходили из Союза. состава И Советского обманули. Союза. Я понял. И обманули. Подожди, Сань, пожалуйста, а насчет, когда мы были ядерным государством, Давайте, хорошо, я И вам нас с удовольствием разоружили. на это Хорошо, я отвечу. вам с удовольствием на это отвечу. угу, Мне очень нравится почему? эта тема. Нравится эта тема. да, Дело в том, Дело в том, что в рамках Будапештского в меморандума, рамках Будапештского меморандума. ой, про это не говори уже. почему Это уже Будапештский вообще не меморандум? поддерживаю. Так мы сейчас про это Будапештский говорим. меморандум. Так. Так мы сейчас про это говорим. Ага, ну давай, хорошо. Украина Согласен. Украина продала нам все ядерное оружие, продала нам все ядерное оружие, обменяла обменяла на 1100 Да, да, да. на 1100 тепловыделяющих элементов для тепловыделяющих украинских элементов атомных для электростанций. украинских атомных У вас электростанций. 10 лет У вас 10 лет украинские атомные Так. электростанции украинские атомные электростанции вырабатывали то электроэнергию вырабатывали электроэнергию совершенно бесплатно. совершенно бесплатно. Это первое. Так. Это первое. Мы вооружение, которое у вас забрали, Вооружение, которое у вас забрали, мы обязаны были по этому меморандуму мы обязаны были утилизировать. по этому меморандуму утилизировать. Что мы и сделали. Что мы и сделали. Получилось,
что мы у вас забрали хлам, что мы у вас забрали хлам, а обменяли вам его на топливо обменяли вам его на топливо для атомных электростанций. для атомных электростанций. Дуже гарно говорить. Дуже гарно. Сашка дуже гарно Пацан говорить. розумний. Ти умничка, Сашунь, ти умничка. Вибач, Саша красавчик. я говорю, И мы ти на вас тобою, не ти дуже нападали. И мы на вас не нападали До тех пор, пока Ні, ну, до тех пор, пока НАТО не сунуло нос в НАТО не сунуло нос в ваше государство. ваше государство. Да, Сашунь, да, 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 Сашунь, да. Дякую тобі за ці слова. дивися, ми з України, і ми розуміємо, що ти говориш, тому що Дякую Є- вам. Дякую. якщо людина Дякую вам. якщо ти адекватно говориш і правильно, то ми це слухаємо. У меня очень много В друзей отличие У від меня вас. очень много друзей в вашей стране. Бо, Да. в бо вашей стране. И я постоянно к ним ездил. Сейчас И я я постоянно постоянно к ним ездил, переписываюсь. сейчас постоянно переписываюсь. И мы с ними продолжаем дружить. И мы с ними продолжаем дружить. И мне очень не Сашунь, хватает а вони И мне очень не хватает Сашунь, мирного и вони доброго сидять общения с живуть вами. мирного и доброго общения с вами. ну ти скажи, що погані люди українці? Не, тоже прекрасные. Не, дуже прекрасные. От. Щиро дякую. Молодець, дякую. Щиро дякую, Сашунь. Слава Україні, блядь. Вот только Ой, боже государство Вот ваше только захватили Государство ваше захватили негодяи. негодяи. Ви йдете до нас, а ми Нікіта, захищаємося. Нікі... Сань, ти розумієш, яка в нас вийшла ситуація? Я зрозумів тебе. Ти хорошо все сказав, Красавець, адекватно, все нормально пояснив. Я не спорю з тобою. Ну, в даній ситуації, от як поступати країні? От як? Здатися, віддатися? Я считаю, да. Чи що робити? Я считаю, да. Нет, нет, Саша, Ну нет, тогда Сашуля, еще нет, погибнет ни в коем миллион, еще полтора, погибнет два. До миллион, последнего украинца вы полтора, будете два. До воевать. последнего украинца вы будете воевать. Погибнуть? Видите, у вас Я понял. шестая Видите, строчка у вас вашего гимна. Шестая строчка вашего гимна. Вы даже не задумывались никогда. Вы даже не задумывались никогда. Вас запрограммировали. Ключи. Вас запрограммировали. Душу и тело вы положите за Душу вашу и тело свободу. Вы положите за вашу свободу. Зроби кричот. Да. Кричот зроби, кричот зроби. Кричот зроби. А вы как думаете, вам А вы нужна как будет думаете, ваша свобода Вам нужна будет ваша свобода без души и без тела? без души и без тела. Я думаю, да. Олесь, дай мне. Если у вас не будет ни души, ни тела, Если у вас не будет ни души, ни тела, то зачем вам ваша Сань, свобода? то зачем вам ваша свобода? Я понял тебя. Ты мне скажи, мы под Россией были почти всегда. Вот по большому счету. И вы размножились По большому до счету. 52 Вы миллионов размножились человек. До 52 миллионов человек. Тобой візьми. Сейчас вас сколько? Візьму, блядь. Сейчас вас сколько? Мало. Багато. Ну, а чем ты радуешься этому? Нет, я очень Тебе переживаю за Нет, это. я очень переживаю за это. Ты переживаешь за это? Конечно. Мне обидно. Конечно. Мне такое Мне обидно. Мне такое впечатление, что ты радуешься Мне этому. обидно. Мне обидно. Я же вам с самого начала Я сказал же вам с самого начала сказал про Усика. про Усика. Сказал, что очень рад тому, что Сказал, что украинец очень рад тому, что Усик украинец теперь чемпион мира. Усик теперь чемпион мира. Я очень рад. Я очень рад. За успехи Украины я За рад. успехи Украины. Олесь, підключай його. Ой, Санька, Сашуль, понимаешь, Сашуль, ты вроде дай мені, ты дай. нормальный хлопец, конечно, Сашу, не я спорю. тобі дякую, що ти за допомогу. Ну ти теж підеш на чорний пакет. Не знаєте, що таке чорний пакет. Олег, можна я йому спитаюся? Тако, дай мені. Чи він виключить? Ну пусть что-нибудь скажут они. Вот такая беседа у меня состоялась. И я вам могу сказать, а не буду их скрывать, лица. Ничего уж они такого не сказали, крамольного. Они, знаете, у них какой-то диссонанс в голове. Они вроде бы и сдаваться не хотят, ну и не понимают, кто у них там у руля государства. Поэтому пусть смотрят власти Украины и на этих щирых украинцев, которые сейчас начинают постепенно прозревать, понимать. Они ведь не поймут, что обратная метаморфоза из
президента в шуты, в клоуны. Она для Зеленского как серпом по яйцам. Поэтому он так будет держаться за это кресло, что он лучше их всех погубит, чтобы обратно не возвращаться клоуном на корпоративы.